У мамы. У мамы, вон, смотри. Ой, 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 ой. Не получается? Мяу. А что сказать надо, Кира? Да иди скажи. Скажи маме-то, что надо сказать с папой? Пожалуйста. Давай нажму. Ты ей кнопку покажи. И этот не мявкает. А вот этот мявкает, да? Да. Как ты его назовешь? Васька? Вася? Ой, А тут не мяукает. это не мяукает, Кира. Я думала,